После этого я перехожу к оставшейся части помещения, и здесь первым делом мне, естественно, нужно отстроить второй санузел, то есть большую ванну. Но, как говорят в интернетах, нельзя просто так взять и отстроить ванну. Да, места здесь много, но можно так накосячить, что потом придется все перестраивать. И поэтому, прежде чем начать фигачить здесь ванну по каким-то каноническим размерам, я провожу некоторые вычисления, которые вытекают из некоторой логики размышлений. И эта логика вас немножко удивит, но на самом деле, чтобы правильно отстроить здесь ванну, нужно отталкиваться вот от этого окна, что я, собственно, и делаю. Подхожу к этому окну, сейчас поймете почему. И первым делом откладываю от него небольшой участок шириной буквально 10 сантиметров для того, чтобы разместить здесь зону штор, а главное для того, чтобы после отстраивания вот этой стены обрамление вот этого проема не конфликтовало с этой стеной.